Так. И кто же это у нас? Джек, заткнись! Это излишне. Говорите. Мое имя не Джек Воробей. Меня зовут Джошами Гибс. Неужели? А написано Джек Воробей, четко. Я им говорил, я не Джек Воробей. Я готов хоть сейчас опознать его, если это облегчит мою участь. Это вряд ли тебе поможет. Скорее добавить шрамов на твоей шкуре. Смекаешь? Подсудимый заявил, что он не Джек Воробей. Какой вердикт? Без суда? Ну, мы должны изучить улики. Вынесите вердикт. Виновен? Если так, его повесят. Что тянуть? Повесите все! Виновен? У вас совести нет! Молчать! Джошами Гибс, суд признал вас виновным в том, что вы невиновны в том, что вы Джек Воробей. А посему я смягчу приговор. Вы проведете в тюрьме остаток вашей жизни, жалкой и унылой, как ваши бакенбарды. Сдернуть! Повесить его! Повесить! Немедленно обеспечить доставку осужденного в лондонский Тауэр!